хреновая какая-то стойка была старая. Какими проточками тут подключили, пахнет. Будем резать. Пизда тебе, Ауди. Пацаны, делайте правильный выбор. Здесь есть хват под 17. Здесь нету. И как ее открутить без снятия стабилизатора на машине? Ну, это прям надо быть Копперфильдом. То есть я резал. Сюда болгарка не подлезешь. Мешает рычаг, кузов автомобиля. Здесь не за что ухватиться. Шестигранник на 5 закис, на 5 не лезет, 4 проворачивается. В общем, делайте правильный выбор. Ставьте нормальные вещи. Вот здесь мы видим проточку под ключ на 17. Ну и под шестигранник на 5. Столько проблем из-за одной гайки. Такой важный момент. То есть здесь затянуто, снизу затянуто, стабилизатор прикручен к подрамнику. Здесь еще не притянуто, снизу притянуто. То есть у нас сейчас колеса вывешены и, то есть, полностью морда висит. То есть подвеска разгружена, никакой нагрузки нет. И все вставляется, вынимается, все четко. То есть если будете менять, не заморачивайтесь. Сразу 2 колеса, морду вывешиваем, и все получится. Что, собственно, по стабилизатору. Почему решил именно со стабилизатора начать? Считаю, что начинать нужно с самого дешевого и быстро заменяемого. Ну, конечно, не быстро особо. Протестирую по грунтовой дороге. Стучит, не стучит подвеска. Если подвеска стучит, будет замена шаровой опоры 2. Потому что амортизатор, опорный подшипник в прошлом году ставился. Они должны быть в хорошем состоянии. А вот шаровым опорам уже 3 года. Рулевым наконечником 2 года.